Доброго дня, шановні колеги. Розпочнемо нашу традиційну післяматчову прес-конференцію. у вашій увазі думка головного тренера Нафтопика Укранавки Володимира Миколаївича Куша. Ваші враження від гри? Враження по режимі розмі. Сьогодні, в принципі, мені не за що навіть Не в нелані по такій жарі, а такий об'єм роботи зробили. Проиграли. Хочется говорить, что это футбол, но что вторую игру вратарил. А так, конечно, те моменты, которые были, надо реализовывать. Спокойно. Не хватило кому-то хладнокровия, не хватило. Есть... А вратарю, наверное, злости не хватило. Всю игру простоять как бы и... без работы. Такой, в общем-то, есть момент. Ну, команда должна выручить вратаря. Опять же, было желание, но не хватило мастерства. Спасибо. Ваши питания? Че задоволен. Вы Димы в своих новичков, которые сегодня зерал Зухровать. В Костянтиначе. Ну, в принципе, я доволен э, общей картинкой, понимаете? То есть общей картинкой доволен. Но ну, вот э, конкретикой, ну, ну, как бы. Нестандартно сыграл, раз пробил Ну пока но не везет, не попал. Было бы во втором тайме сразу же момент, где я щеку подстав правильно, и мяч ворота залетает. Есть, ну, опять же, человек притирается к первой риге, к другим скоростям, хотя мне пока нравится. Чи были еще пополнения у «Наптовика»? Вы сказали, что вы сделали точковые А Чи были еще какие-то новые игроки, чтобы освежить? А у нас все нормально с игрой. Освежать нечего. Все, вот, на, на, как говорится, надо забить парочку и пойдут на Я вижу по рисунку игры, то есть, ну, как бы, за что их ругать. За то, что они целые два тайма играют в гостях на чужой половине поля, и имеют кучу моментов. Моменты есть, это уже хорошо. Придут на улицу. У нас задание выигрывает каждый день. И мы, в принципе, этому заданию идем. Если озвучивать задание, то не хочу касаться. Это больше всего касается судей. Понимаете, когда идут задание, вот это потом видно, как в прошлом году. Чувкасы играли. Там, и так. Вот это задание называется. Задание вот по игре. Вот это задание. По игре у меня вопросов нет. Но сегодня по такой игре, сколько было пауз, не добавлять, человек три минуты добавляет. Ну так он дорожит за этот результат, но ну, ну, же видно. Вот такую легкую предвзятость, но ну, видно, понимаете? Ну, невооруженным взглядом. Я даже вот беспристрастно говорю, то есть как бы, хотя там особо не было какого-то там, говорят, души или нет. Ну, вот такая легкая симпатия, ну так как всегда суть. Есть легкая симпатия к э, хозяевам, наверное. Ну, А, в минулому турі була гра на шпаталим і головний тренера звинуватися, що зіпсували все і люди в, в, в чорному, тобто судді. А, тобто ви вважаєте, що проблема з не існує в першій лізі, як треба цим боротися? Ну, точку зору, я не, вагаю, що... я не говорю, що вона критична. Тобто, э, Бували годи і похуже. Поэтому... В принципе, в принципе, она более-менее нормальная, она даже более-менее управляемая, то есть, потому что там, как раньше, в наши годы, когда мы играли, когда ничего не снимали, когда не это, то есть, ну, суть, я приехал, голову оторвал и сказал, что так и надо. Но сейчас такого нет, слава богу, камеры, ну, вы, журналисты, помогаете. То есть мы все будем бороться всем миром, оно все будет лучше, лучше, все оно придет. Еще будут питания?